Прада 150, 12 год, очередной стук на кочках, на мелких. Получается, где расположение бака. Вот тут такая штука есть. Вот она гремит на кочках. Не знаю, с чем связано, откуда она разболталась. Как-то так. Это вот где раздатка, вот начало бака. Вот здесь такая вот штука есть. Пробег 252 тысячи.